Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. Во время презентации коллекции «Осень-зима 2026-2027» в рамках недели моды в Париже швейцарский бренд Acris неожиданно засиял. Но показ абсолютно не был похож на праздник блесток, ведь креативный директор Альберт Кремлер не собирался, да и не стал бы менять философию модного дома. Здесь совсем не иная идея, на которую дизайнера вдохновило творчество колумбийской художницы Ольги де Амораль. Хотя многие услышали это имя совсем недавно, де Амораль уже более 60 лет считается одной из главных мастеров современного текстильного искусства. Она работает с материалами, которые для большинства людей кажутся самыми обычными – шерсть, лен, конский волос, гипс, сусальное золото и серебро. В ее руках они превращаются в настоящий художественный язык. Эти произведения сложно определить одним словом. Они одновременно напоминают фактурную ткань, гобелены, архитектурные объекты, скульптуры. И порой совершенно непонятно, как все это вообще можно было создать вручную. Альберт Кремлер следил за творчеством Ольги де Амораль почти 10 лет. Однако настоящее сотрудничество состоялось только сейчас. В комментариях дизайнер отметил, что с художницей они мыслят очень похоже. Как признался Кремлер, «Я думаю не словами, я думаю тканями». Звучит немного странно, но вот так, вероятно, и рождаются лучшие коллекции. В качестве локации для модного шоу был выбран Токийский дворец. Центр современного искусства, знаменитое здание в Париже, расположенное в нескольких шагах от реки Сены и Эйфелевой башни. В просторном помещении с бетонными колоннами вместо привычных масштабных декораций гостей встречала огромная золотая занавесь из бусин, собранных в тонкие длинные нити. Они мягко колыхались от движения моделей, тонко отражали свет и очень было похоже на текстильные инсталляции колумбийской художницы. Золота оказалось немало и в самой коллекции, что можно сегодня назвать, пожалуй, самым большим сюрпризом для поклонников Acris. Однако смотрелось оно не вызывающе, не кричаще, удивительно сдержанно, без демонстрации статуса, как золото солнца, блеск которого не затмил элегантность нарядов. Позолоченные поверхности, тонкие металлические детали и сложные фактуры не спорили с чистотой силуэта, а лишь подчеркивали ее. Получился редкий баланс дорогого шика и простой, обыденной повседневности. Коллекция объединила искусство и моду практически в каждом выходе. Особенно впечатлили пальто. Объемные модели с золотистым покрытием смотрелись на подиуме скорее как современные скульптуры, чем как привычная верхняя одежда. Взять, к примеру, тоже пальто «Кокон», с которого стартовал показ. Под ним на модели было надето платье из многослойных пластинок, выполненных из органзы. Как и на многое в новой линейке Acris, на его создание дизайнера вдохновили экспонаты выставки работ Ольги де Амораль в фонде Cartier. В данном случае мерцающие сетчатые поверхности гобеленов «Алхимия», а также серия текстильных скульптур «Нудо» в виде свисающей каскадом шелковой бахромы, похожей на водопад и теперь эффектно дополняющей модные аутфиты. Следом появлялись на фэшн-сцене роскошные двусторонние пальто без лишнего декора. И это были именно те вещи, которые способны прожить в нашем гардеробе долгие годы. Не меньше интереса у публики вызвали меховые изделия, вязаные и те, что в виде объемного плетения. А еще наряды из кожи. Хотелось бы отдельно отметить, каждый материал выглядит настолько сложным и продуманным, что часто вызывает желание рассматривать его буквально под увеличительным стеклом. Несколько слов скажу о цветовой палитре. Здесь, как уже всем стало очевидно, главный герой, конечно же, золото. Но оно не работает в одиночку и составляет идеальные пары с черным. Однако на этом дуэте дизайнер не останавливается и добавляет в цветовую гамму модного ряда глубоких винных, бордовых, коньячных, медных оттенков, которые далее уступят место на подиуме ярко-зеленому, фуксии, кобальту, огненно-красному. Все цвета притягивают взгляд и не отпускают, они словно живут внутри ткани. Важно, в модных образах нет пестроты. Ничего случайного, яркие краски приятно освежили коллекцию. А теперь, мои дорогие зрители, пора подвести итоги. После показа осенне-зимнего гардероба Acris можно выделить сразу несколько важных тенденций. Во-первых, золото возвращается в моду. Но теперь оно символизирует не богатство, а наш теплый внутренний свет. Во-вторых, текстура становится важнее принтов. Все внимание не к узорам, а к материалам и мастерству изготовления вещей.
В-третьих, бахрома опять на первом плане. Длинная, подвижная и как динамичный декор, и как самостоятельная часть наряда. В-четвертых, сочные неоновые оттенки прекрасно уживаются с идеальным кроем и архитектурными силуэтами. Можно, я уверена, еще продолжать. В-пятых, в-шестых и так далее. В коллекции есть очень много акцентных моментов, о которых будет интересно узнать из ваших, друзья, комментариев к этому видео. Приятного просмотра, дорогие мои! Всем красоты, душевного тепла и независимо от капризов погоды только светлого и позитивного солнечного настроения!